Мамали Горолука, Сергей Михалков, «После победы». Спать легли однажды дети, окна все затемнены, а проснулись на рассвете, в окнах свет и нет войны. Можно больше не прощаться и на фронт будем провожать. Будут с фронта возвращаться, мы героев будем ждать. Зарастут травой траншеи на местах былых боев. С каждым годом хорошее станут сотни городов. И в хорошие минуты вспомнишь ты и вспомню я, как от вражьих полчищ лютых очищали мы края. Вспомним все, как мы дружили, как пожары мы тушили, как у нашего крыльца молоком парным поили, посидевшего от пыли утомленного бойца. Не забудем тех героев, что лежат в земле сырой, жизнь отдав на поле боя за народ, за нас с тобой. Слава нашим генералам, слава нашим адмиралам, слава павшим и живым. От души спасибо им. Была бы наша Родина богатой и счастливою, ведь выше счастья Родины нет выше ничего. Была бы наша Родина богатой и счастливою, ведь выше счастья Родины нет в мире ничего.